Газпром – это национальное достояние каждого. Что вы сказали? Газпром – это национальное достояние каждого. Ага, понятно. Но сейчас мы переживаем трудные времена. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Долг «Газпрома» за прошлый год составляет 6 триллионов рублей. Сколько? 6 триллионов рублей. Но это наш общий долг каждого гражданина. Ты что, охуел, блядь, сука? К сожалению, тучные годы ушли, и пришло время помочь. Вот тебе! К сожалению, борьба Центробанка с инфляцией через высокую ключевую ставку не имеет эффекта, но имеет плачевные последствия и для нас. Да что ты, черт побери, такое несешь? Мы в одной лодке, дорогие соотечественники.